जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा कुंज बिहारी, राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा कुंज बिहारी, गोपी जन बल्लवा गिरिवर धारी, गोपी जन बल्लवा गिरिवर धारी, जय गोपी जन बल्लवा गिरिवर धारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, यशोदा नंदन ब्रज जन रंगन, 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 यमुना तीरा वनचारी, यमुना तीरा वनचारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन बल्लवा गिरिवर धारी, यशोदा नंदन ब्रज जन रंजन, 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 यमुना तीरा वनचारी, यमुना यमुना तीरा बनचारी, यमुना तीरा जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज
जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तोत्र श्री सुमसला भक्ति वेदांत गोस्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद की जय। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तोत्र श्री सुमसला भक्ति सिद्धांत शशि ठाकुर महाराज प्रभुपाद की जय। इस्कॉन बीबीटी भवनाचार्य हरि डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद की जाए। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर सचरी साक्षात वैराग्य मूर्ति श्रीला गौर किशोरदास बाबा जी महाराज की जाए। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर सचरी सच्चिदानंद ठाकुर श्रीला भक्ति विनोद महाराज की जाए। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर सचरी वैष्णव सर्वम श्री जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर सचरी श्री श्री रूप गोस्वामी श्री सनातन गोस्वामी श्री रघुनाथ भट्ट गोस्वामी श्री रघुनाथ दास गोस्वामी श्री राजीव गोस्वामी श्री गोपाल भट्ट गोस्वामी प्रभुपाद की जय। अनंत कोटि वैष्णविंद की जाए। नामाचार्य श्री हरदास ठाकुर की जाए। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद की जाए। श्री श्री गौर राधा कृष्ण गो गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरी गोवर्धन की जाए। श्री श्री वृंदावन मथुरा धाम की जाए। श्री श्री नवदीप द्वारका धाम की जय। श्री धाम मायापुर धाम की जय। श्री श्री यमुना मई गंग मई की जय। श्री श्री तुलसी देवी भक्ति देवी की जय। श्री श्री साम वेद भक्त वृंद की जय। श्री श्री युग धर्म हरिनाम संकीर्तन की जय। श्री श्री संकीर्तन यज्ञ की जय। अवर लविंग स्पिरिचुअल मास्टर His divine grace, most merciful, savior of the whole world, by spreading holy name, Sanatana Dharma, all over the world, Patit Pavan Srila Prabhupada ki jai. Patit Pavan Srila Prabhupada, Transcendental Book Distribution ki jai. Patit Pavan Srila Prabhupada, Iskan Guyana Yatra ki jai. Shri Shri Lord Balaram, Appearance Day ki jai. श्री श्री बलराम जयंती की जय। मोस्ट मर्सीफुल लॉर्ड बलराम भगवान की जय। निताय गौर प्रेमानंदी निताय गौर प्रेमानंदी ऑल ग्लोरीज टू संबल डिवोटीज ऑल ग्लोरीज टू संबल डिवोटीज ऑल ग्लोरीज टू श्री गुरु एंड गौरांग ऑल ग्लोरीज टू डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद All glories to Lord Baladev. Om Ajnana Timrandasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Guruve Nama Shri Chaitanya Manovishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Bandeham Shri Guru श्री ज्योतिपद कमलम श्री गुरुम वैष्णवाम च श्री रूपम सागर जातम सहगना रघुनाथम विदम तम सजीवम साद्वैतम सावधूतम परिजना सहितम कृष्ण चैतन्य देवम राधा कृष्णा पादान सहगना ललिता श्री विशाखा विदम च हे कृष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगतपते गोपेश गोपी का कांत श्री राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी विश्वमानु सुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु वैभवच पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा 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 हरे हरे
हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णु पदाय कृष्ण प्रसाय भूतले श्रीमद्भक्ति वेदांत स्वामी इति नामने नमस्ते सरस्वति देवे गौरवाणी प्रचार ने निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात देश तारुणे Дорогие преданные Гаяна Ятры, братья и матаджи, молодые и пожилые, добро пожаловать всем! Сегодня очень-очень благоприятный день. Сегодня день явления нашего возлюбленного Господа Баларама. Дорогие преданные, по милости моего гуру Господа Баларамы, Господа Нитьянанды, все, что я буду говорить, пожалуйста, слушайте внимательно. Есть упоминание. У Господа так много форм. Господь имеет миллионы и миллиарды экспансий. Но Господь Баларама — это его первая экспансия. У Господа есть два вида экспансии — Свайамамса и Бхинимамса. Свайам означает, что он расширяет себя. Его экспансии так же хороши, как и он сам. Между ними нет разницы. Так же, как Шрила Прабхупада приводит пример, что когда одна лампа ги горит, вы зажигаете от нее другую, она выглядит так же после того, как ее зажгли. Вы можете зажечь тысячи и тысячи ламп от первой лампы, и все они будут выглядеть одинаково. Но разница будет только в том, что причиной других ламп является первая лампа. Первая лампа — это Кришна. Первая экспансия Господа — это своя мамса, это Баларама. На самом деле Господь Баларама не отличен от Кришны. Он также хорош, как и Кришна. Он является верховной личностью Бога. Я помню, однажды мы ехали со Шрила Прабхупадой из Майяпура в Калькутту. Я тогда был слугой Шрила Прабхупады. Тамал Кришна Махарадж тоже был там. И в машине была фотография Кришны Баларамы. На этой фотографии Господь Баларама держит руку на плече у Кришны. Тогда Прабхупада задал вопрос. Господь Баларама полон силы, полон духовной силы. Он очень сильный. Баладева, Баларама. Почему он держит свою руку на плече у Кришны? Никто не мог ответить. Затем Шрила Прабхупада объяснил. Он сказал, что хотя Господь Баларама всемогущий, он очень могущественная личность Бога, тем не менее, он зависит от Кришны. Поэтому Господь Баларама кладет руку на плечо Кришны. Итак, Кришна является источником всего. Господь Баларама — это первая экспансия Кришны, и сегодня очень-очень благоприятный день, день явления Господа Баларамы. Дорогие преданные, попытайтесь понять, цель жизни не в том, чтобы построить дом во временных условиях. В этом материальном мире все носит временный характер. Но что мы пытаемся сделать? Мы пытаемся обустроиться на временном месте. Никто не может оставаться здесь вечно. Итак, Писание советует, несмотря на то, что мы привязываемся к этому жалкому материальному миру, мы должны привязаться к Кришне. Нужно устроить нашу жизнь таким образом, чтобы мы делали все для Кришны. Кришна упоминает в Бхагавадгите. О, сын Кунти, что бы ты ни делал, делай это как подношение мне. Не делай ничего для себя. Почему?
Если вы сделаете что-то для себя, вы запутаетесь в этом материальном мире. Ты моя неотъемлемая частица. Все дживы, мои неотъемлемые вечные частицы. Мы неотъемлемые частицы Кришны. Но сейчас мы изо всех сил пытаемся контролировать эту материальную природу. Мы пытаемся обустроиться в этих временных условиях. Если кто-то пытается это делать, думая так, пожалуйста, исправьтесь. Это очень важно понять. Потому что рано или поздно меня, его, ее выгонят отсюда. Что произойдет тогда? Если мы создадим так много вещей в этом материальном мире, мы привяжемся к ним. Господь Чайтанья, кто является самим Кришной, учил нас. Он учил нас вайрагья-виде. Сарвабхаума Бхаттачарья был майавади, но по милости Господа Чайтаньи стал великим преданным Господа Гауранги. Он написал 100 шлок, восхваляя Господа Чайтанью. Одна из шлок. Вирагья-видья, нижа-бхакти-йога. Мой Господь, ты учишь истинное отречение. Вайрагья-виде, ты учишь истинное отречение. Ниджа-бхакти-йоги, ты учишь свои собственные преданности. Ты самая древняя личность. Кришна, принявший форму Чайтанья Махапрабху. Пожалуйста, будь милостив ко мне. Сарвабхаума Бхаттачарья написал прекрасные шлоки, восхваляя Господа Гауранга. Итак, цель жизни — отречься от этого жалкого материального мира и привязаться к Кришне. Мы должны привязаться к Кришне. Мы не должны быть привязаны к этому материальному миру. Хотя мы и живем здесь. Почему мы здесь? Это наша вина. Кришна Бхулия, Джив Бхогавамша Каре, Пашете Майя Таре Джапатия Таре. Джива, забыв Кришну, захотела наслаждаться независимо от Него и попала под контроль Майи. Приходя к нам, Майя снова и снова дает нам пощечину, но глупая Джива не понимает этого. Те, кто занимается бизнесом, должны жертвовать 50% своего дохода Кришне. Потому что если вы будете привязаны к своему бизнесу, то что бы мы ни делали, каждое действие будет иметь равную и противоположную реакцию. Если вы зарабатываете деньги нечестным путем, реакция будет плохой. Но если вы отдадите 50% Кришне, никто не должен зарабатывать деньги нечестным путем. Но ошибки есть всегда. Когда вы отдаете 50% Кришне, тогда Кришна возьмет на себя карму, и вы сможете постепенно вернуться домой, обратно к Богу. Итак, Господь Баларама, первая экспансия Кришны, он Парамгуру. Без милости Баларамы мы не можем прийти к Кришне. Помните об этом. Господь Баларама, он источник целого духовного мира и Ади-гуру, изначальный духовный учитель. Он изначальный духовный учитель каждого. Есть 5 форм Господа Баларамы. Он принимает 5 других форм, чтобы служить Господу Кришне. Он лично помогает Господу Кришне в его лилах и выполняет работу творения в 4 других своих формах, называемых Чатурвьюха. Эти 4 формы известны как Васудева, Санкаршана, Прадьюмна и Анирудха. В образе Господа Шеши
Он служит Шри Кришне различными способами. Итак, дорогие преданные, цель жизни не в том, чтобы основательно обосноваться во временных условиях, а в том, чтобы вернуться домой обратно к Богу. Чтобы вернуться к Богу, нам нужна помощь Господа Баларамы. Он Парам Гуру. Он дает нам Кришну. Без его помощи мы не можем двигаться вперед. Имейте это в виду. И все должны помнить об этом. Сегодня Баларама Джаянти. Сегодня явился Господь Баларама. Помните об этом и молитесь Ему. В Кали-югу Он явился как Господь Нитьянанда. Браджендра Нандан Джей Сачи Сута Хойло Сей Баларам Хойло Нитай Дин Хин Ято Чила Хари Нам Удхарило Таро Сакши Джагай Мадай. Браджендра Нандан Кришна, Он стал Шачи Нандан, Шачи Сута. А Баларама стал Нитай. Дин Хин Ято Чила. Doesn't matter how fallen one may be. They gave the holy name to... Что Господь Читания Нитянанда сделал? Они дали святое имя. Господь Нитянанда на самом деле более милостив, чем Кришна. Более милостив, чем Господь Баларама. И помните, в Кали-югу мы должны молиться Господу Нитянанде. Давайте устроим небольшой киртан для Господа Нитянанда. Раму также называют Баварам. Раму называют другого Раму. Рама, Вакшман, Джанаки, Хануман. Здесь Рама также является Баварамой. Они оба одинаковы. Они оба Вишну-таттва. Иногда люди говорят, что Рама — это Рама, а не Баварама. Шрила Прабхупада объясняет, что они оба являются Вишну-таттвой. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya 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 Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Daya karo, kripa karo, Nityananda Ram. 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 Daya karo, kripa karo, Jaya Balaram. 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 Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Balaram, Jaya Balaram. Jaya Balaram, Jaya Balaram. Jaya Balaram, Jaya Balaram. Jaya Balaram, Jaya Balaram. Jaya Balaram.
Balaram, Jaya Balaram, Jaya Balaram, Daya karo, kripa karo, Jaya Balaram, Daya karo, kripa karo, Jaya Balaram, Jaya Nityananda Ram. Jaya Jaya Balaram Jaya Nityananda Ram Jaya Jaya Balaram Jaya Nityananda Ram Jaya Jaya Balaram Jaya Nityananda Ram Jaya Jaya Balaram Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Jai Balaram. Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram, Jaya Jaya Balaram. Jaya Nityananda Ram. Jaya Jaya Balaram Jaya Nityananda Ram Jaya Jaya Balaram Dear devotees, дорогие преданные, actually, Lord Balaram, на самом деле Господь Баларам всегда очень милостив. When he was as Balaram, когда он пришел как Баларама вместе с Кришной 5000 лет назад, what happened? Что произошло? This battle of Kurukshetra started. Началась битва на Курукшетре. And Lord Balaram, и Господь Баларама didn't want to participate не стал участвовать в этой битве, because Duryodhan was, потому что Дурьодана был его учеником, которого он учил искусству борьбы на палец, Гадамас. Он не хотел сражаться, еще и потому, что Кришна был на стороне Пандавов с Арджуной. Господь Баларама сказал, я не хочу сражаться. Итак, он отправился в паломничество по святым местам. Он посетил Наймишарани, что недалеко от Лакнау. Наймишарани Господь Баларама встретил Рамахаршана Суту, рассказывающего Бхагаватам. Тысячи святых и мудрецов сидели и слушали. Во время слушания они все сразу поняли, что пришла Верховная Личность Бога. Все встали, чтобы выразить свое почтение, как и положено. Но Рамахаршана Сута так и не встал, продолжил сидеть. На самом деле, когда кто-то сидит на Вьясасане, ему не нужно вставать, когда приходит какой-то обычный человек. Но когда приходит Верховная Личность Бога, Господь Баларама, он должен был встать, но он не сделал этого. И Господу Баларами это не понравилось. Что же он сделал? Он подобрал соломинку и сунул ему в ноздрю, отчего Рамахаршана упал замертво. Среди мудрецов поднялось большое волнение о том, кто же продолжит рассказывать Бхагаватам. Тогда Господь сказал, я оживлю его. Но они ответили, нет, он оскорбил тебя, ты поступил правильно, оставь как есть. Тогда сын Рамахаршана Суты, Уграшрава, Сута Госвами, был возведен на Вьясасану рассказывать Бхагаватам. Итак, Господь Баларама появился в роли своего собственного преданного, Нитянанды.
Нитьянанда не отличен от Господа Баларамы. Нитьянанда, однажды, когда Господь Чайтанья был в Пури вместе с Господом Нитьянандой Баларамой, Господь Гауранга спросил своего старшего брата: «Шрипат, мы здесь, в Шри-Кшетре, Джаганатха-Пури, воспеваем, танцуем, это очень хорошо. Но как же все падшие души получат освобождение?» Господь Чайтанья беспокоится о нас, падших душах. «Так что же ты хочешь, что ты имеешь в виду?» «Я хочу, чтобы ты пошел к людям и стал просить их: пожалуйста, повторяйте Хари Кришна». И это разлука. У них два тела, но одна душа. Господь Нитьянанда любит Господа Чайтанью. Господь Чайтанья любит Нитьянанду. Два тела, одна душа. Сколько любви друг к другу. Я не могу оставить тебя. Затем Господь Чайтанья со слезами на глазах сказал: «Шрипат, как же падшие души получат спасение?» Господь Нитьянанда сказал: «Ты спасай падшие души, я не могу оставить тебя». Господь Чайтанья опустил голову, из его глаз хлынули слезы. «Верховный Господь плачет о нас, людях. Мы падшие люди Кали-юги. Он льет слезы за нас». Когда кто-то любит кого-то, он не может видеть его слез. Затем он взглянул на свою любовь. Его обаятельная личность Бога, Господь Чайтанья, плачет, слезы в его глазах. Он сказал: «Хорошо, пожалуйста, скажи мне, что я должен делать?» Он сказал: «Иди и проси у людей, проси их воспевать Хари Кришна». «Хорошо, я подчинюсь твоему приказу, я пойду». Еще одна вещь. Ты должен жениться. Что? Ты принял саньясу и хочешь, чтобы я женился? Почему? Шрипат, я не хочу, чтобы люди думали, что только саньяси может достичь Кришны. Даже хороший домохозяин может его достичь. Доброчестивые домохозяева могут тоже вернуться домой к Богу. И проповедь так важна, поэтому, пожалуйста, не приходи ко мне. Почему? Я буду сам приходить и видеться с тобой иногда, потому что проповедь настолько важна. И Господь Чайтанья отправился проповедовать в Годрум-двип. Есть очень красивый баджан на Господе Нитьянанде. Надия гадру ме нитья нанд махаджа. Патия че нам хата живе ре кара. Патия че нам хата живе ре кара. Надия гадру ме нитья Нанд Махаджа. Надия гадру ме нитья Нанд Махаджа. Шадхаван джан хе, Шадхаван джан, Шадхаван джан хе, Шадхаван джан хе. Прабху Рагья Бхай Манге э бхикша, Прабху Агья Бхай, Манге э бхикша. Боло Кришна Бхаджо Кришна, Каро Кришна Шикша. Боло Кришна Бхаджо Кришна, Каро Кришна Шикша. Надия гатру ме нитья Нанд Махаджа. Надия гадру ме нитья Нанд Махаджа. Апарада шунья хай лахо Кришна. Апарада шунья хай лахо Кришна.
Krishna Mata, Krishna Pita, Krishna Dhana Pran. Krishna Mata, Krishna Pita, Krishna Dhana Pran. Nadiya Gadrume Nitya, Nand Mahaja. Nadiya Gadrume Nitya, Nand Mahaja. Krishna Ra Samsar Karo. Chadi anacha, Krishna ra samsar karo, chadi anacha. Jeeve daya Krishna naam, sarva dharma sa. Jeeve daya Krishna naam, sarva dharma sa. Nadiya gadru me nitya. Nand Mahaja Nadiya Gadume Nityanand Mahaja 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 Bolo Nityananda Bhagavan ki Jai. So Итак, Господь Нитьянанда по приказу своего учителя, своего младшего брата, Господа Чайтани, пришел в Годрум-двипу, и там он открыл рынок. Он открыл рынок, чтобы освободить падших. Рынок чего? Святого имени. Святое имя продавали. Да, святое имя продавали. И какова была цена? Шрадха, вера. О, люди веры, о, люди веры. Только вера, шрадха, цена святого имени. Господь Нитьянанда говорит, о, люди веры, по приказу моего Махапрабху, что наставил меня идти и проповедовать, говорить людям, чтобы они повторяли Хари Кришну. Я умоляю вас. И чего же я прошу? Повторяйте имя, произносите имя Кришны, поклоняйтесь Кришне и рассказывайте другим о Кришне. Затем он говорит, освободись от оскорблений. Если наше воспевание оскорбительно, тогда мы не сможем двигаться дальше. Освободись от оскорблений и повторяй. Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Апарада шунья хай лахо Кришна нам, Кришна мата, Кришна пита, Кришна дхана пран. Кришна is our mother. Кришна наша мать. Кришна is our father. Кришна наш отец. Кришна is the source of our life. Кришна. Кришна источник нашей жизни. Кришна для нас все. Затем Господь Нитьянанда говорит. Then Lord Nityananda is saying, Кришне на самсар кару. Чади аначар, девотис, преданные Гаяне и во всем мире, те, кто смотрят эту программу, что бы мы ни делали, кроме совершенствования сознания Кришны, кроме поклонения Кришне, кроме работы для Кришны, кроме воспевания Махамантры, это пустая трата времени. Кришна самсара аначар. They're useless. Anachar. Они бесполезны. Аначар. Кришнена самсар кару. Чади аначар. Наш образ жизни должен быть устроен таким образом, что Кришна является центром. Мы делаем все для Кришны. Остальное — это пустая трата времени. И неважно, в материальном плане, стали ли мы миллиардером, есть ли у нас миллиарды гаянских долларов или долларов США, или любых других долларов, и вы очень богатый человек,
прекрасная семья, прекрасные дети. Но что случится с одним ударом смерти? С одним ударом смерти все будет кончено. Мы будем привязаны ко всему этому. Ой, я оставляю миллионы долларов. Эти доллары вернут меня в тело. И в то же тело, в другое тело. Что будет ужасно для меня. Привяжись к Кришне. Привяжи себя к Кришне по милости Господа Баладева. Он же и говорит. Чари аначар, живе дая Кришнам, сарвдхарма сар. Если вы хотите проявить кому-то милость, дайте ему святое имя. Я прошу преданных в Гаяне и других частях мира, пробуйте проводить харинаму по утрам. Соберите всех преданных, что есть, и пойте на улице. Люди могут понять, могут не понять, но они получат духовную пользу. Прекрасный пример приводит Шрила Прабхупада. Маленький мальчик не знает, что если он дотронется до огня, он обожжется. Но если он дотронется до огня, он обожжется. Также, если люди просто услышат святое имя, они получат пользу. Итак, Господь Баларама в форме Нитьянанды очень-очень милостив. Я расскажу вам о другой его милости. Господа Нитьянанды. Господь Нитьянанда и Господь Чайтанья отправились проповедовать, прося людей воспевать Харе Кришна. Они оба проповедовали. Господь Нитьянанда и Харидас Такур. Случилось, что пока они шли, какие-то люди подошли с другой стороны дороги и сказали, «Пожалуйста, не идите по этой стороне». Господь Нитьянанда поинтересовался, почему? Тут есть двое низших из людей, Чагай и Мадхай, не очень демонические личности. Тех, кто идет этой стороной, они убивают и грабят. Они ужасные охотники на женщин, пьяницы. Они убийцы коров, едят говядину и делают всякие грязные вещи. Тогда Господь Нитьянанда подумал, «Мой Господь просил меня проповедовать всем». Когда мой Господь просил меня, Он не сказал, не проповедуй падшим. Я сделаю так, что мой Господь освободит этих двух негодяев, Джагая и Мадхая. Тогда весь мир узнает моего Господа Чайтанью. Итак, Господь Нитьянанда с Харидасом Такуром в дневное время подошли к этим двум разбойникам. Они оба были пьяны. «Прекратите это! Хватит шуметь!» — сказал Мадхай. Но Господь Нитьянанда так милостив. Он говорит, «Пожалуйста, просто воспевайте имя Кришны, скажите Хари Бол и купите меня». «Прекрати! Я не хочу это слушать!» — ответил Мадхай. Но Господь Нитьянанда продолжал настаивать. Что случилось потом? Мадхай был пьян. И схватив горшок, из которого пил вино, ликер, его разбитую часть, он ударил по голове Господа Нитьянанды. Полилась кровь. И Харидас Такур знал, что он верховная личность Бога, и если его кровь прольется, наступит хаос и полное опустошение. Харидас Такур побежал к Чайтанье Махапрабху. Он рассказал все, что произошло. Господь Чайтанья поспешил на место происшествия. Он очень разгневался. Он бы и не сердился, но когда его жизнь и душа, когда его старший брат был так унижен, он поднял руку и сказал «Сударшина! Сударшина!» И тут же Сударшина стала спускаться с неба вниз. Затем Господь Нитьянанда пал к стопам Господа Чайтаньи. Он сказал, «Мой Господь, Ты обещал, что в этом воплощении Ты не будешь убивать людей. Сколько людей придется убить? Этот мир полон таких людей. Пожалуйста, будь милостив». Господь все еще пребывал в сильном гневе. И тогда Господь Нитьянанда сказал, «На самом деле, когда во второй раз Мадхай собирался ударить меня, Джагай остановил его. Он сказал, «Что ты получишь, ударив святого человека?» Он не позволил ему ударить меня дважды. Затем Господь Чайтанья сказал, «Джагай, ты спас мою жизнь». И он обнял Джагая. Он пролил на него свою милость. «Но я не прощу его, я убью его, Мадхая».
Тогда Господь Нитянанда припал к стопам Господа Чайтаньи. Мой Господь, пожалуйста, будь милостив. Пожалуйста, прости. Шрипад, когда ты простил его, когда ты принял решение об их освобождении, они в тот же момент получили это освобождение. Хорошо, обними его. Господь Нитянанда обнял Мадхая, и тогда Господь Чайтанья тоже простил его. Они оба стали чистыми преданными. И посмотрите на милость Господа Нитянанды. Господь хотел убить их, но он не позволил ему сделать это. Он сказал, что все люди в Кали-юге такие. Даже когда он истекал кровью, он говорил, не переживайте, просто повторяйте Харе Кришна, скажите Харе Бог. Итак, Господь Нитянанда чрезвычайно милостив. И он же, Баларама, который явился в форме Господа Нитянанды, для нас, людей Кали-юги. И он очень, очень милостив. И помните, без милости Нитянанды, Баларамы, помните этот киртан. Рама — это тот же Баларама. Пожалуйста, будь милостив. Итак, что же произошло? Они оба получили освобождение. И что случилось? Цвет тела Господа Чайтаньи стал черным. Цвет стал черным. Все последователи Господа Чайтаньи были обеспокоены. Что случилось с нашим Гаурангой Махапрабху, спрашивали они. Гауранга означает светлый цвет лица. Господь принял облик Радхарани, настроение Радхарани. Бхава, эмоции Радхарани так велики. Господь Кришна хотел попробовать, почувствовать это настроение. Радхарани всегда думает обо мне и поклоняется мне. Какое наслаждение она испытывает. Теперь Господь Чайтанья пытается сделать то же самое. Поэтому преданные были обеспокоены. Господь Чайтанья сказал, не волнуйтесь, я принял эти грехи, этих двух братьев. Сейчас вы все должны воспевать Харе Кришна. Потом был киртан, очень-очень экстатический киртан. Все пели и танцевали. И лицо Господа Чайтаньи снова стало светлым, цветом расплавленного золота. Гауранга светлого цвета. Тогда, как шел киртан, пришло так много полубогов. Брахма, Индра, Чандра, Шива, Дармарадж. Много кто пришел. Они пришли посмотреть на киртан Господа. Когда киртан прекратился, все разошлись в свои обители. Когда Господь Дармарадж стал уходить, он потерял сознание. Его помощник Читрагупта был с ним. И тут пришел Господь Шива. И Читрагупта очень обеспокоенно сказал, «Мой Господь без сознания». И Господь Шива, посмотрев на Дармараджа, ответил, «Не волнуйся, он в Бхаве. Он будет в порядке». Через некоторое время Дармарадж пришел в себя. На глазах у него были слезы. Он спросил у Читрагупты, «Сколько грехов совершили эти два брата, за которые Господь Нитянанда и Господь Чайтанья простили их?» Ответ Читрагупты был таким, «Если 100 кайст будут сидеть месяц, каждый день и каждую ночь, записывая их грехи, они не смогут написать их всех, они не смогут закончить. Так много грехов они совершили. Итак, Господь Нитянанда очень-очень милостив, и мы должны прийти к его лотосным стопам. 5000 лет назад, когда Господь Кришна спустился в этот материальный мир, ему предшествовал Баладев. Баладева появился первым. Он появился в лоне Деваки. Господь Кришна попросил Йогамаю перенести беременность матери Деваки в лоно матери Рахини. На самом деле, Баладев также является сыном Деваки, но он был перенесен в лоно матери Рахини.
Итак, Господь Баладев стал известен как Рахини Нандана. Дорогие преданные, одна из жен Васудевы, которая пряталась от Камсы, в доме Махараджи Нанды, мать Рахини, Господь Баладев был перенесен в утробу матери Рахини оттуда. He took birth, he и так он явился. And in this way, Balaram was born in the Таким Gokul, образом, Баларама родился в Гокуле под защитой Махараджи Нанды. Гарга Муни, почтенный кулгуру, семейный священник династии Яду, открыл Рахини истину и рассказал, что ребенок, которого она носила, действительно был ребенком ее мужа Васудевы. Этот Баларам, сын Васудевы, твоего мужа. Во время церемонии наречения имени это было раскрыто Гаргамуни, назвавшим ребенка Рам, который доставляет все удовольствие, имея в виду огромную силу ребенка. Гаргамуни предсказал, что он также будет известен как Баларам. Бала означает сила. Поскольку он был перенесен из Вона Деваки в Вона Рахини, его также называли Санкаршана. Как сын Рахини, он был известен как Рахини Нандана. Как старшего брата Кришны, его также звали Дауджи. Что же касается красивых особенностей Баларамы, могущественному Господу Балараме 16 лет, он полон блеска юности, и у него светлый цвет лица, цвета кристалла. Он носит одежду синего цвета. В лесных цветах. Его волосы завязаны изящным узлом на макушке. Роскошные серьги украшают его уши, а его шею украшают восхитительные гирлянды из цветов и нити драгоценностей. Его прекрасные руки и стопы украшены браслетами с драгоценными камнями. Красота Господа Баларамы подчеркивается серьгами, касающимися его щек. Его лицо украшено тилакой из мускуса, а его широкая грудь орнаментирована гирляндой из цветов гунджа. Голос Баларама очень серьезен. Его руки настолько длинные, что достают до колен. Он никогда не покидает компанию Кришны. Он старший брат Кришны. Он всегда находится рядом с Кришной и никогда не оставляет его одного. Хотя Баларама знал о сверхъестественной силе своего младшего брата, он знал, что Кришна — высшая личность Бога, и все равно, из любви к нему, он ни на мгновение не оставлял Кришну одного в лесу. Из-за любви к своему младшему брату Господь не оставляет его. Баларама для Шри Кришны — самый дорогой друг и великий источник нектарных вкусов, как и многих видов трансцендентных игр. Он очень силен, убивающий Денукасуру. Денукасура был могущественным демоном, принявшим форму осла, со своими друзьями-демонами, которые оккупировали Талаван, один из 12 лесов Вриндавана. Из-за страха перед этими демонами никто не мог приблизиться к Талавану и насладиться многочисленными цветами и плодами в этом лесу. Баларама, подстрекаемый своими друзьями-пастушками, вошел в лес, желая убить демонов. Он начал трясти фруктовые деревья, создавая много шума. Денука, узнав о вторжении, разъяренный, напал на Балараму
и ударил его задними копытами. Но Баларама легко схватил его за ноги и стал раскручивать по кругу, пока тот не умер. Когда другие демоны, друзья Денуки, бросились в атаку, Кришна и Баларам схватили их, закинули на деревья и убили. Все демоны были убиты. Убийство Праламбасуры. Есть еще один асура, убитый Баларама. Однажды, когда Кришна и Баларама играли с мальчиками-пастушками, в их компанию проник демон по имени Праламба. Переодевшись мальчиком-пастушком, понимая непобедимую силу Кришны, он решил похитить Балараму. В конце игры, будучи на стороне проигравших, он должен был нести Балараму на своих плечах. Неся Господа на спине, он стремительно мчался. Но Баларама, осознав истинную сущность демона, начал становиться все тяжелее и тяжелее. Не выдержав веса, демон принял свой первоначальный вид, похожий на огромное, темное, сияющее облако, усыпанное золотыми украшениями. Затем Баларама ударил своим кулаком по голове демона, разделив его на две части и заставив его расстаться со своей жизнью. Баларама — объект любви. Мы все должны любить Господа Балараму и молить его о преданности Кришне, который сам лично стремится служить ему. Господь Кришна очень хочет лично служить Балараме. Он очень уважал Балараму как своего старшего брата. Баларам был объектом его любви и уважения. Иногда, когда Баларама уставал от игр, он ложился на колени одного из мальчиков-пастушков, и Кришна лично начинал массировать ему стопы, обмахивать его и служить ему. Таков был приятный взаимообмен любви между Кришной и Баларамой. Господь Баларама призывает Ямуну Махарани. Однажды Господь Баларама, живший на то время в Двараке, вернулся во Вриндаван на 2 месяца. Там он наслаждался играми со своими подругами Гопи, которые отличались от Гопи Кришны. Наслаждаясь такими играми на берегу Ямуны, в Рамгате, Господь позвал Ямуну, чтобы порезвиться в ее водах. Когда Ямуна Деви не ответила, Господь Баларам взял свой плуг, любимое оружие, и начал прокапывать Ямуну, разделяя ее на сотни ручьев. Понимая положение Баларамы, Ямуна Деви лично явилась и предложила свои поклоны Господу с многочисленными молитвами в его прославлении. Так река появилась, и Господь вошел в ее воды, чтобы искупаться. Баларам сердится на Кауравов и решает затопить Хастинапур в Ганге. Самба, любимый сын Джамбавати и Кришны, похитил Лакшману, дочь Дурьоданы, со Свайамвары, где она должна была выбрать себе мужа. Разъяренные Кауравы после продолжительной битвы наконец пленили Самбу, прислав 6 своих величайших воинов. Когда Ядовы услышали об этом, они приготовились к битве, но Господь Баларама успокоил их, предпочтя найти мирное решение. Однако, когда он попросил Кауравов вернуть Самбу и Лакшману, Кауравы в ответ оскорбили его и всю династию Яду. Понимая их невежество, ослепленное ложным престижем, Баларам взял свой плуг и начал погружать Хастинапур под воды Ганги.
Перепуганные кауравы предались лотосным стопам Господа Баларама. Умоляя его о пощаде, они немедленно вернули Самбу и Лакшману и торжественно обвенчали их, подарив множество роскошных подарков. Брак с Ревати, дочерью царя Реваты. В Сатья-юге жил царь по имени Ревата, чья дочь Ревати была превосходна во всех отношениях. Не найдя ей подходящей пары, царь отвел ее ко двору Брамы за советом. Подождав некоторое время, пока Брама был занят, царь встретился с ним. Ревата был потрясен, узнав, что за короткое время, проведенное в Брамалоке, на земле уже прошли миллионы лет, и время два параюги уже завершилось. Однако Господь Брама сказал, что в эту югу могущественный Господь Баларама более чем достоин быть мужем Ревати. Царь Ревата вернулся и обратился к Балараме, чтобы тот принял Ревати в жены. Однако Ревати принадлежала к более ранней юге, когда люди были намного крупнее физически. Господь Баларам возложил свой плуг ей на голову, пока она не уменьшилась до подходящего размера, и принял ее как свою жену. Господь Баларама злится на Биму за то, что он обманным путем убил Дурьодана. Баладев был одинаково привязан Пандавам и Кауравам. Он принял Биму и Дурьодану своими учениками и обучал их искусству сражения на пальцах. Гада-юд. Как учитель, он ценил превосходную технику Дурьоданы, в отличие от грубой силы Бимы. Во времена Махабхараты он отказался принимать чью-либо сторону и вместо этого отправился в длительное паломничество по святым местам. В последней битве между Бимой и Дурьоданой он был очень рассержен на Биму за убийство Дурьоданы с помощью обмана, хоть и одобренного Кришной. Он вынес Риши Рамахаршану смертельное наказание. В конце концов, что касается Баларамы, он вечный спутник Кришны, который является примером отношения служения Кришне. Его единственная миссия — доставить удовольствие Кришне, служа Ему. Помните это, он всегда радует Кришну. И если у нас есть милость Господа Баларамы, тогда мы также можем получить и милость Кришны. Участвуя в сотворении материального мира, поддерживая духовный мир, или оставаясь в качестве его личной атрибутики, Господь Баларама остается вечным спутником Кришны. Он пришел как Лакшман с Рамой, а позже как Нитянанда Прабху с Чайтанья Махапрабху. Тот, кто раньше был сыном Нанда Махараджа, он появился как сын Шачиматы. Мать Чайтанья Махапрабху звали Шачи Деви. Кришна — это Чайтанья Махапрабху, а Баларам — это Нитянанда Прабху. Такой вывод сделал Шрила Прабхупада. В ведической литературе в Мундака Упанишаде и в Катха Упанишаде говорится: Атма
Верховного Господа нельзя постичь философскими размышлениями, обширным разумом и даже долгим слушанием. Господь постижим лишь для тех, кого Он Сам выберет. Такому человеку Он являет свою форму. Итак, Бхава означает сила. Иногда некоторые негодяи-философы считают, что Бхава означает физическую силу. Они распространяют мнение о том, что если ты не будешь физически сильным и крепким, ты не сможешь достичь духовного спасения. Ты должен быть очень сильным, есть мясо, бороться и быть начитанным в знании, тогда ты получишь следующее духовное рождение. Нет, это Бхава, это сила иная. Настоящая сила — это духовная сила. Баларама является духовной силой. Поэтому мы должны принять прибежище у лотосных стоп Господа Баларамы. Он Гуру Таттва. Баларама является представителем Гуру. Без милости Баларамы вы не можете понять, вы не сможете осознать свое духовное положение. Итак, Баларама приходит, как Нитянанда Прабху в Кали-югу. Здесь Баларама — это Нитай, поэтому мы должны принять прибежище Баларамы, явившегося сейчас как Господь Нитянанда. Вся слава Господу Балараме и вся слава Господу Баладеве. Вся слава Господу Нитянанде. Боло Баларам Баладева Джанти Ки. Thank you very much. Большое спасибо. Все слушатели, особенно Гаяна и Махапрабху Дас, все преданные, пусть Господь Баларама благословит вас всех, и все вы станете чистыми преданными. Служите Господу без каких-либо материальных желаний. Материальные желания должны быть сведены к нулю. Служите Господу бескорыстно. Господь Чайтанья говорил: «Кавитам ба Джагадишикаме, мам джанмани джанмани Ишваре бхаватад бхактир ахойтаки твой». О всемогущий Господь, я не хочу копить богатство, мне не нужны ни прекрасные женщины, ни какое-либо количество последователей. Я хочу только беспричинного преданного служения Тебе, без повода преданного служения, рождения за рождением. Это цель жизни. Большое спасибо, что выслушали. Вся слава Шриле Прабхупаде. Guyana.